Это пылесос. Ну-ка, подожди, сейчас фильтр. Могу дальше забрать? Надеюсь, если я быстро прошмыгну до своего места, кожаные ублюдки не заметят. Ну-ка, дай, могу забрать сейчас? Ну попробуй. Ошибка номер 9. Установите мусорный контейнер. А ну его назад, чтобы он поехал. Ну и пошел бы ты нахер. Еще раз. Смотри. Смотри. Отдай, блядь. Она не твоя. Ты шкурой сюда иди. Ну-ка, подожди, еще назад поставлю. Ну и пошел бы ты нахер. Офигеть можно. Иду на базу. Иду на базу. Дрын-дын-дын-дын, я приехал, кожаные ублюдки. Ну, а что, почему